Привет, друзья! Напишите плюсик, минусик, что угодно, если меня видно или слышно. А лучше, если меня видно и слышно. Напишите что-то. И будем с вами общаться. Так, поставьте в чат плюсик или хоть что-то, что даст мне понять, что вы меня видите. Так, есть, в плюс, супер, поехали. Значит, какой у нас регламент для тех, кто новенький? Регламент следующий. У меня есть вопросы в чате. Отвечаю сначала на вопросы в чате. Сори, не в чате, в форме. То есть в клуб отправилась форма, отвечаю сначала на вопросы формы, потом отвечаю на вопросы из вашего чата, которые вы вот прямо вот тут вот сейчас пишете. И вот так вот общаемся. Сначала форма, потом чат. Так, тут в форме нормально так вопросов. Так, поехали. Вопрос первый. Як вже Так, вопрос от Сергія. Як вже зараз PPC-фахівець може використовувати штучний інтелект в своїй роботі? Насправді ця от штука стосовно штучного інтелекту, я спочатку так трохи був, ну, не те, що скептичний, я знав, як його застосовувати приблизно, але я бачив обмежену кількість можливих використань штучного інтелекту в PPC. То есть я знал, что можно использовать искусственный интеллект в PPC, но как бы типа не было особого понимания, насколько глубоко. И вот сейчас, когда я прямо общаюсь со многими из США, в том числе маркетологами, я вижу, что возможностей для PPC прям ну, нереально много. То есть начиная от искусственный интеллект может помочь анализировать целевую аудиторию, причем анализировать не из разряда, там, мужчина 49 лет, двое детей, любит рыбалку, из разряда реально глубоких портретов, которые вы берете на основании, и которые искусственный интеллект генерирует на основании ваших данных. Это генерация текста для посадочных страниц, генерация текстов для объявлений, генерация изображений, генерация видео, оптимизация рекламы, генерация ну, то есть там возможности просто нереальные. Я сейчас очень подробно изучаю искусственный интеллект вот для нашей с вами деятельности, как увеличить продажи. То есть, ну, есть куча работы, вот, да, есть контекстная реклама, а есть вокруг контекстной рекламы все, что влияет на ее эффективность. То есть вот на эффективность контекстной рекламы влияет понимание целевой аудитории, влияет. Влияет конверсия лендинга, влияет. Влияет, что идет за лендингом, какая воронка, какие письма человек получает, влияет. Тексты объявлений влияют, изображение, все это влияет. И вот сейчас я вижу, что там, где раньше нужно было прям большой уровень человеческого творчества, ну, например, чтобы написать крутую посадочную страничку, то сейчас мы можем через искусственный интеллект прямо космически все это взорвать, и из того же доллара, вложенного в рекламу, получать уже не 2, а $5 прибыли благодаря работе, которую может проделать искусственный интеллект за нас. А самое крутое, что есть возможность обратной связи. То есть вот я сейчас тестирую, интересно, вот соцсеть новая появилась, Threads, и я тестирую интересный подход. Искусственный интеллект пишет мне посты, дает рекомендации, какие картинки запилить к постам. А я ему возвращаю, говорю, вот ты мне порекомендовал такой пост, такую картинку, 2 лайка было. Он говорит, окей, сейчас попробую сделать, чтобы было еще больше лайков. То есть э, мы можем, обучая свою сущность в искусственном интеллекте, улучшать. И я также думаю дальше попробовать сделать, типа, вот ты мне посоветовал такое объявление, это объявление получило такой CTR, такой конверсию, а ну-ка давай теперь делай лучше. Об этом прямо сейчас активно думаю, и думаю, в ближайшее время будет у нас какое-то, может, обучение по этому, потому что там спрятано столько денег, столько возможностей для роста, что просто невероятно. Так, второй вопрос. Олег. Такая проблема преследует регулярно. Показов 7, а кликов 12. CTR 170. Почему так получается и как с этим бороться? Смотрите, на маленьких цифрах, а показов 7, кликов 12 это маленькие цифры, вполне возможна ситуация, что человек
кликнул на вашу рекламу, перешел на ваш сайт. То есть, смотрите, как я ищу? Я в "Гугле" ввожу: "Пицца возле меня", да? Открывается страничка поиска. Дальше я беру страничка недвижимая с поиска. Открываю в соседних вкладках 3 результата. Иду смотреть результаты в соседних вкладках. Ага, там не нашел вкусной пиццы, отвлекся, ушел. Пришел, у меня страничка открыта. То есть показ странички с результатами поиска как был один, так и есть. Но я такой, ой, блин, пицца. И второй раз открываю результаты рекламы. То есть, видите, показ был один, клика по каждому два. Это один из вариантов. При этом Google декламирует, Google говорит, что он снимает только за один клик. Проверить это теоретически можем, но очень сложно. Ну, то есть на таких маленьких цифрах нельзя статистически достоверную информацию извлечь. Поэтому вот так вот обычно бывает. На малых цифрах не обращайте внимания на CTR выше 100%. То есть это бывает, это допустимая погрешность. Максим. Доброго вечора. Була така ситуація. Деякий час реклама не працювала, бюджет не поповнювався, потім знов поповнили. Менеджер Google порадив зробити копію кампанії, яка не працювала, та запустити її заново. Чи потрібно робити копії кампанії та запускати її заново, якщо вона була на паузі? Я не бачу жодної необхідності в цьому. Якщо рахунок аккаунту взагалі не поповнювався деякий час, наприклад, пару днів, тиждень чи півроку, чи потрібно всі кампанії копіювати та перезапускати заново? Не бачу жодної необхідності це робити, взагалі жодної необхідності. І не розумію, з чим пов'язана порада. Ну, це дуже дивна порада, не знаю, з чим вона пов'язана. Жодної причини не бачу. Так, дальше идем. Евгений спрашивает: как рекламировать медицинские препараты в Google? Ситуация: клиент давно на рынке, есть все разрешения на деятельность. Перед настройкой рекламы я проверил, разрешит ли Google рекламировать БАДы в Казахстане. Рекламировать медпрепараты в Гугле можно при условии, что все прошли сертификацию. Все бы ничего, но Казахстана в обязательном списке стран, которых нужно Казахстана в обязательном списке стран, которые нужно указать в форме, нет. Получается, что в Гугле рекламировать медпрепараты в Казахстане нельзя. Ну как тогда рекламируются конкуренты? Видел объявление в поиске торговой компании, ролики на YouTube. То ли у них старые аккаунты, то ли их просто еще пока не забанили. Игорь, вы, может, сталкивались с подобным, поделитесь, пожалуйста. Вы самый адекватный, грамотный преподаватель из всех, кого я знаю. Ваш продукт реально меня жить. Спасибо вам большое. И вам спасибо, Евгений, за такую крутую обратную связь. Вот именно после такой обратной связи и хочется что-то новое создавать. Поэтому у нас с вами, знаете, такая с учениками и мной синергия. Вы своей обратной связью меня вдохновляете что-нибудь новое, крутое придумывать, а я вам помогаю лучше работать, эффективнее создавать рекламу. Теперь смотрите касательно медицинских, вообще касательно, это будем так называть, подакцизные тематики. То есть тематики чернуха, вообще чернуха, там оружие, например. Есть, кстати, в чате учеников скриншот я кидал. Я наткнулся на этот скриншот объявления в Google Ads, где написано пистолеты ТТ, запятая, Макаров, запятая, Стечкин, недорого, рассылка через закладки, ну, то есть, прям, чернуха, оружие продают через Google Ads. И такое возможно, то есть это делается через черные методы, делается клоака, это подмена содержимого страницы на техническом уровне, делаются объявления сначала а-ля сантехника, потом меняются отдельные слова с отдельными буквами, то есть это методология. И самое важное вот в чернухе такой, когда совсем чернуха, самое важное это так называемый фарминг аккаунтов, потому что аккаунты у них слетают каждый день, то есть там сидит отдел целый, который создает аккаунты Гугла в промышленных масштабах, сотнями, тысячами. И они, то есть там день-два реклама отработала на этом аккаунте, он ушел в бан, они о нем забыли, создали новый. То есть это совсем другие бизнес-процессы. Мы с вами о белой рекламе. Теперь категория подакцизных товаров. Или товаров, требующих сертификации, как, например, медпрепараты. Значит,
Э, Есть ряд рекламодателей, которые идут по черной модели, которые рекламируют свои БАДы, свои медпрепараты без лицензии вот такими вот методами подмены содержимого, обмана. Это все до поры до времени. То есть, возможно, Google их обнаружит через месяц, возможно, через день, а возможно, через полгода. Но рано или поздно их забанят. Рано или поздно. Они откроют новый аккаунт и опять начнут. Ну, как бы это путь не очень крутой. Второй путь это как бы, если у вас действительно есть лицензия, все по закону. Второй путь это работать ну, общаться с Гуглом. И тут есть прямо одна большая проблема, прям большая проблема. Я общался с руководителем службы техподдержки Гугла тут, в Великобритании, и задал ему, ну, нормальный довольно-таки вопрос. Говорю, почему, вот смотри, почему, когда у меня мой менеджерский MCC аккаунт был в Украине, у меня вопросы решались очень, ну, так, медленно, со скрипом и проблемно. Когда у меня менеджерский аккаунт стал в Великобритании, ну, прям как будто бы другой, ну, и техподдержка другого уровня, и проблемы решаются быстрее. И он мне ответил, говорит, смотри, как бы ничего личного, просто бизнес. Говорит, у нас сотрудники техподдержки, они нормально высокую зарплату получают. И нам не вы, то есть, ну, говорит, смотрите, у вас там в Украине средний рекламодатель тратит на рекламу, ну, там, $3000 в месяц, например. Говорит, в Великобритании средний рекламодатель тратит $30 000 в месяц. В Великобритании, в Америке средний рекламодатель платит $50 000 в месяц. А время, необходимое нашей техподдержке на решение ваших вопросов, одинаковое. И мы, говорит, смотрим из чистой бизнес-логики. Тут рекламодатель 30 тысяч платит Гуглу и тратит 10 часов сотрудника техподдержки. То есть там, например, там $500 сотрудника техподдержки. Говорит, а в Украине те же 10 часов сотрудника техподдержки, те же $500 зарплаты мы должны заплатить, но, говорит, рекламодатель нам уже 3 заплатит. То есть нам в 10 раз менее выгодней качественно обслуживать страны, где маленький средний чек. То есть они говорят, ну, как бы не обижайся, ничего персонального, говорит, мы смотрим только на бизнес-показатель. И по каждой стране мы решаем, типа, вот мы видим от средний рекламодатель по стране, сколько из страны к нам приходит денег, и дальше решаем, сколько сотрудников техподдержки, какого уровня ставить в эту страну техподдержку. Поэтому тут как бы, к сожалению, ситуация такая, что, скорее всего, в Казахстане от вас будут сотрудники техподдержки или морозиться, или отвечать редко. И если бы эта ситуация возникла, например, в Великобритании, то она решилась бы, я думаю, дней за 5. То есть, например, ну, там было бы письмо, вот с лицензия, вот юрлицо, готовы платить, помогите. Они бы все решили. В Казахстане, скорее всего, это может решаться месяцами. Но то есть другой ситуации, кроме писать как в техподдержку, я не вижу. Ну, то есть пути обычного, типа в форме выбрать Казахстан, прикрепить, вы говорите, нету этой страны. Значит, надо тупо долбить техподдержку. Но при этом понимать, что, увы, но они будут медленно отвечать и, скорее всего, некомпетентно. Вот. Но тут как бы Google настолько большая махина, что, ну, и опять же тоже вот мы общались с гугловцами, они говорят, нам проще, если клиент маленький, малоплатящий, нам просто проще отморозиться от него, там что-то сказать, чем решать его проблему, потому что у них подход не решить проблему каждого, а у них подход решить те проблемы, которые прямо влияют на прибыль. То есть если ну, это математика считает. Если их математика посчитала, что решение вот этой проблемы принесет им прибыль в компанию, в корпорацию Alphabet, они будут это решать. То есть если они видят, что проблема касается огромного числа пользователей в разных странах, то значит все. Если проблема касается одного пользователя и не цепляет больших рекламодателей, то, скорее всего, не будет решаться. Поэтому писать в техподдержку, запастись терпением и писать в техподдержку. Вадим, следующий вопрос. Как определить траст аккаунта Google Ads? Ну, траст аккаунт это параметр, не выражающийся цифрой. То есть нельзя нажать там настройки, траст аккаунт и такой, о, у меня 78,3. Это нечто, что считается на основании субъективных параметров.
какие были пополнения, какие, как реклама, были ли остановки, поэтому никак, вообще никак. Я вот даже пытаюсь сейчас какие-то придумать обходные варианты, типа посмотреть, какие там объявления были, какие цифры. Но я бы сказал никак. Как определить рейтинг рекламодателя в аккаунте? Никак. То есть, ну, смотрите, если это ваш аккаунт, и вы понимаете, что там не было чернухи, что там были пополнения более-менее, ну, то вы понимаете, что какой-то траст там есть. Если вы там пришли в новый аккаунт, ну, никак не определить. Может, там позавчера уже рекламировались, а потом объявления, тексты поменялись, и все, никак. Что происходит с аккаунтом и реклама, если постоянная проблема списания сумм с карты более 500 евро, ограничение банка, которое нельзя увеличить? Приходится всегда вручную списывать и подтверждать суммы. Но есть день-два, когда такая ситуация возникает. Есть подозрение о влиянии на рейтинг? Да, действительно, это самая нелюбимая Гуглом штука. Особенно, когда автооплаты. Смотрите, что такое автооплаты? Google дает вам в кредит $500, да? Вы на эти $500 показываете рекламу, а потом Google пытается с вашей карты списать эти $500 в счет кредита, который вы уже использовали у Гугла. Вопрос: что думает о вас банк или любая финансовая организация, когда вы $500 взяли в кредит, а потом в момент возврата на карте приходит отказ на карте? Думает, что у вас что-то не так с финансами. Точно так же и Google. Это явный сигнал, что вы не настолько надежный рекламодатель, если Google списать свои деньги не может с вас. Поэтому это плохо. А, Что делать в таком случае, если вы знаете об этой проблеме банка? Берите, пополняйте заранее. Ну, вы же можете вручную провести платеж заранее. Возьмите и поставьте себе за правило, что у вас, например, 1000 евро должно на счету быть. И просто, если меньше 1000 евро уходит в минус, допополняйте. Но это плохо, когда становится. Какой крутой инструмент посоветуете для анализа конкурентов, ключей выдачи позиций и достижения самых эффективных результатов? На мой взгляд, SimilarWeb. SimilarWeb – это прямо такой эталон анализа конкурентов. Может, Lunio или Clixis. Lunio и Clixis – это не сервисы анализа конкурентов, это сервисы защиты от скликивания. Spyfy или SEMrush. Этот SimilarWeb, на мой взгляд, самый такой толковый именно вот с точки зрения, какие гео, какие ключи, какой объем, какие объявления. SimilarWeb мне нравится. Так, дальше. Людмила. Здравствуйте, Игорь. Здравствуйте. Как уменьшить цену за конверсию? От чего зависит цена за конверсию? Смотрите, у нас в курсе есть модуль 2, в котором мы строим таблицу декомпозиции. В таблице декомпозиции мы учитываем, сколько у нас всего, да, какая конверсия сайта, какая чего. И вот когда вы эти цифры там вбиваете, вы видите свою цену за конверсию. Что влияет на цену за конверсию? На цену за конверсию влияет, кому вы показываете рекламу, как выглядит эта реклама и что у вас на посадочной страничке. Потому что перед конверсией человек видит вашу рекламу и кликает по ней. На это влияет CTR. Во-первых, так, человеку показывается ваша реклама, на это влияют ваши настройки, ключевые слова или аудитории. Дальше человек кликает или нет по рекламе, на это влияет привлекательность объявления CTR. Дальше после перехода на сайт человек совершает покупку, конверсию или не совершает, на это влияет конверсия сайта. Вот так вот примерно. Андрей, как связаны между собой такие параметры рекламной кампании, как бюджет, количество добавленных аудиторий сегментов, количество групп объявлений, количество объявлений в группе, количество ключевых слов? Как связаны между собой такие параметры рекламной кампании, как бюджет? Давайте по одному. Бюджет. Чем больше у вас бюджет, тем больше рекламы вы можете показывать. Бюджет задаете вы. Я задаю бюджет. $1000, $2000. Как это будет влиять на количество добавленных аудиторий? Не знаю. Ну, смотрите, бюджет задаю я сам. Количество добавленных аудиторий задаю я их добавляю. Количество групп объявлений задаю я их добавляю. Количество объявлений в группе, я их добавляю. Количество ключевых слов, я их добавляю. Как
связаны между собой вещи, на которые влияю я своими руками. Они не могут быть связаны между собой. У нас, ну, в статистике, в математике есть переменная, есть параметр. Вот это все переменные. Переменные между собой не связаны. Параметр может быть связан. Например, если вы имели в виду не бюджет, а расход рекламный, расход рекламного бюджета, то это параметр. На него может влиять количество добавленных аудиторий. Чем больше аудитории сегментов, тем шире Google может вас показывать, и тем, по идее, больше может быть расход. Количество групп объявлений. Опять же, чем шире у вас ключевые слова, их количество, тем больше может быть потенциальный расход. Но смотрите, параметры переменные не могут влиять друг на друга, потому что я могу указать бюджет $1, а целевая цена за конверсию $1 000 000. Ну, типа, это глупо с моей стороны, но я же могу так указать. То есть, ну, но эти цифры влияют на количество кликов, показов, стоимость за конверсию, которую я получу. Вот. Как рассчитать бюджет с учетом всех этих параметров, чтобы поисковая компания могла успешно пройти обучение и не была ограничена в показах из-за недостатка бюджета? Второй модуль, таблица декомпозиции. Строите и видите, сколько вам надо бюджета. И я прям там рассказываю в уроке этом, что если вы видите, что бюджета недостаточно, берите часть только ключевых слов. Модуль 2, таблица декомпозиции. Роман. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, как ключи конкурируют между собой в разных типах соответствия. Так как, к примеру, у меня есть ключ в фразовом соответствии, который приносит мне конверсии и находит новые запросы. Но есть такой ключ в точном соответствии. Так тоже часто ищут. Пример канализация ПВХ. Так, смотрите. А, Ключи между собой конкурируют на основании рейтинга. У каждого ключевого слова есть показатель качества. Показатель качества, умноженный на ставку, дает рейтинг. Google, если объявление может быть показано по нескольким ключевым, оно предпочитает то, у которого более высокий рейтинг. То есть конкурирует в виде рейтинга. Э, Если два ключевых в точном и во фразовом, во-первых, посмотрите, по каким запросам показывается то и то, клацайте на ключевой запрос. Это первое. Во-вторых, будет показано, да, как я сказал, то, у которого более высокий рейтинг. Также вопрос, нужно ли сокращать количество поисковых запросов в компании. Иногда сам Google мне предлагает удалить похожие запросы для упрощения работы. Из-за того, что Google сейчас не так строго придерживается порядка слов и склонений. Даже в УКР-компанию попадают запросы на русском. Пример, канализационная труба, трубы канализационные. Нет смысла дублировать эти запросы, абсолютно одинаковые запросы. И нет смысла действительно добавлять кучу версий одного и того же слова, ну, с разным порядком, с разными падежами. Владимир. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. Есть шопинг-компания на ручных ставках. Можно ли создать и запустить параллельно шопинг-компанию с теми же товарами, но стратегия целевая цена за конверсию или максимум конверсии? Можно. Ответ можно. Не будут они мешать одна другой? Будут. Но они будут на одних и тех же людей показываться или та, или та. То есть запустить можно? Можно. Будут мешать? Будут. Имеет ли смысл? Для теста имеет. Для теста имеет. Понять, что лучше работает, какая цена, где лучше, но потом все-таки прийти к какой-то одной. Или, возможно, у вас окажется, что часть товаров хорошо продаются через автоставки, часть товаров через ручные. И вы сделаете себе два фида с непересекающимися товарами, одни на ручные, одни на авто, и сделаете две компании, возможно. Второй вопрос. На данный момент конверсии по товарам задваиваются. То есть покупка одна, а конверсии 2 или 3. Правильно понимаю, что мне надо принимать во внимание цену конверсии, которую отображает Google с учетом их задвоений? Конечно, конечно. То есть если вы потратили $100, по факту одна покупка, и по факту у вас цена за конверсию $100, а Google думает, что у вас было 3 конверсии и пишет вам $33 цену за конверсию. Но по факту это $100, конечно, надо принимать во внимание. Но проще нанять какого-то девелопера, программиста, дать ему там $50, сказать, найди причину задваивания конверсий, потому что это плохо. Дальше вопрос от Владимира. Кстати, если я чей-то вопрос забыл, вы мне в чат напишите, ну, пропустил, отвечу.
Еще вопрос. Если сейчас конверсия стоит 50 гривен, я хочу перевести на целевую цену за конверсию. Надо увеличить цену за конверсию с учетом подорожания из-за масштабирования. Для начала нет. Для начала посмотрите, сколько вам конверсия принесет при этой цене. Если будет, если будете видеть, что, например, бюджет расходуется, а все нормально, то есть есть какой-то потенциал для роста, попробуйте немножко увеличить в пределах, конечно же, своей прибыльности. Сергей, может ли Google реклама быть полезна тем, кто продает на интернет-площадках, например, Amazon? Да, я знаю кейсы и много кейсов, когда, особенно на рынке США, когда дешевле людям, чем, ну, есть в Амазоне есть своя реклама, Amazon Ads. Я знаю примеры, когда людям дешевле, чем покупать рекламу у Амазона, рекламировать Google в Гугле свои же листинги на Амазоне. При том, что не будет аналитики, при том, что не будет, нет возможности как бы страницу полностью м, модернизировать, как ты хочешь, но в некоторых ситуациях знаю такие случаи. Работал ли я так? Нет, не работал. Знаю ли я нюансы? Нет, не знаю. Но знаю людей, ни от одного из них слышал, что для них было эффективнее платить Гуглу за рекламу странички на Amazon, чем Amazon за рекламу странички на Amazon. Но там, конечно же, только ручные ставки, никакой автоматики, ключи только в точном соответствии, потому как... и еще слышал недавно, существует программа, софт, которая позволяет в Google Ads отправлять конверсии о покупках на Амазоне. Не пользовался, не знаю, но как-то можно. То есть программа берет из Амазона продажи, из Гугла клики, как-то их собирает и отправляет в Google инфу, что вот этот клик по этому ключевому слову совершил продажу на Амазоне. Не пользовался, но слышал, что такое есть. То есть полезно, но у меня экспертизы такой нет, чтобы Amazon рекламировать через Google. Так, Алла. Игорь, привет. Подскажи, как создавать воронки продаж для B2B или товаров с высоким ценником? Продавать недорогую товарку в большинстве случаев можно в одно касание. А как быть с товаром с более высокой ценой, где принятие решения о покупке может быть от месяца и более? Значит, в B2B а, воронка обычно строится через, конечно же, да, несколько касаний. При этом стараются, значит, смотрите, рассматриваем два варианта. Вариант первый. Если... а, Нет, наверное, тут второй. Извините, я сам с собой поговорил. Значит, B2B, да. Первое касание должно быть сегментационное. Что значит сегментационное? Смотрите. Например, я разработчик CRM для больших интернет-магазинов. Ну, то есть, например, я разрабатываю CRM, которая стоит там $100 000 имплементация и там $50 000 в год заведения. Я понимаю, что мелкие интернет-магазины, у них нет таких денег, чтобы мне заплатить. И я понимаю, что крупные интернет-магазины у меня не купят вот так вот с момента. То есть мне нужно, с одной стороны, дать какой-то привлекательный лид-магнит, чтобы мне оставили данные, люди попали в воронку. С другой стороны, мои менеджеры, которые потом будут обрабатывать этих лидов, они тоже как бы, их время стоит денег, и я не готов платить за обработку мелких интернет-магазинов. То есть мне нужен такой лид-магнит, который, с одной стороны, отсеет всех нерелевантных юзеров, а с другой стороны, даст мне материал для работы менеджера. Вот. И тут вот уже нужно думать. Прям много думать. Какие лид-магниты я видел? Но при этом, смотрите, лицо, которое регистрируется в лид-магнит, это обычный сотрудник, но большого интернет-магазина. Пример лид-магнитов, который вот в Великобритании я видел. Значит, а, подпишись на демо, на демонстрацию нашего продукта. Не так. Заполни форму, подпишись на демонстрацию нашего продукта и получи сертификат на 200 фунтов на Amazon. Смотрите, как интересно. Я сотрудник большого интернет-магазина.
отвечающий, например, за логистику. Я вижу, что мне предлагают, значит, я заполняю форму, мне показывают, демонстрацию проводят CRM для логистики. И если, ну, естественно, если там написано, если вы проходите квалификацию, квалификация, сколько людей в вашей компании, годовой оборот вашей компании. Если я прохожу, мне просто дарят 200 фунтов на Amazon. Прикольно. Я заполняю там, в какой компании вы работаете, АБВГД, сколько у вас сотрудников, 100, годовой оборот 1 000 000, заполнить. Мне сотрудник этой компании проводит демо, говорит, вот смотрите, у нас такая CRM, и в конце говорит, ну и, конечно же, вот ваш 200 баксов, 200 фунтов на Amazon. Я иду, покупаю себе что-то на Amazon, но при этом у меня в голове типа, блин, а прикольная штука, прикольная CRM. Я уже начинаю по-другому на их рекламу дальше реагировать. То есть это как вариант лид-магнита, когда рядовому сотруднику предлагают что-то, но только если он работает в компании, которая подходит под критерии. Ну, это реально сложно. B2B продажи это прям, ну, это реально сложно, потому что там бюджет, там кейс, там, точнее, контракты там по 100, по 200 тысяч долларов. И ваша задача от лица первого выйти на принимающего решения. То есть я бы строил вот через или через аппликацию, через демо, но важно отсеивать, то есть какую-то квалификацию. Вот интересно, смотрите, как Adzuma сделала. Adzuma это сервис, платформа рекламы. Они сказали, что если вы подключаете на триал к нашей платформе гугловский MCC и майкрософтовский MCC, и у вас на каждом из этих MCC там как сколько-то тысяч долларов спенда, вы просто 500 фунтов получаете на Amazon в подарок, карточку, ну, иди покупай, что хочешь. То есть, видите, даже форма нельзя, не нужна отсеивание лидов. Если у тебя нет этих трат на рекламном аккаунте, ты не подключишься и ничего не получишь. То есть в B2B, для всех, чтобы понятно было, B2B это бизнес для бизнеса, когда мы продаем что-то средним большим компаниям. Ну, тут прям, ну, прям сложно. То есть первое касание должно отсеивать всех нерелевантных, но захватывать внимание релевантных. И вот над этим думать прям, ну, прям много и долго можно. Людмила. Google Ads предлагает ключевые слова. Можно их вставлять или нет? Если эти ключевые слова, если, ну, тут человеческая логика включается. Если вы продаете, например, гаечные ключи, а Google вам советует ключевое слово изготовление ключей для дверей, ну, то не стоит. Ну, то есть логика такая, если это слово имеет смысл, если у вас этого слова или его похожих на него не было, и вы понимаете, что ваш клиент может так искать, можно добавлять. Олег. Про Ігоря дізнався на програмі "Ментор" Максима Бахматова. Прикольно. А хто такий Максим Бахматов и программа "Ментор"? Прикольно. Про меня узнали там, где я не знаю кто. Посмотрю потім. Окей. В програмі "Ментор" Максима Бахматова. Дуже заінтригував його підхід до реклами. Вирішив спробувати. Налаштували рекламну кампанію, враховуючи всі поради, які дав Ігор. Вибрали гарячі запити, підібрали відповідні ключові слова, створили оголошення, якість 7-8. Все працює, кліки є. Посадкову відправили куратору на перегляд. Сказав, все добре. Товар по ціні асортименту в ринку. Займаємось цим бізнесом вже 5 років. Весь бюджет склікується за гарячими пошуковими запитами. Google пише збільшив бюджет для охоплення. По факту ідеальна реклама, але за тиждень жодного ліда або дзвінка. В чому може бути проблема? Рекламу запустили на новий сайт, створений на платформі Хорошоп. Ось сам сайт. Будемо дуже вдячні за відповідь. Значить, дивіться, перше, у нас є в курсі, в 5-му модулі є цей урок, який називається траблшутінг. І там є прямо урок, який називається «Немає лідів». І ви прямо проходите по кроках, де може бути проблема, і шукаєте її. Да? Якщо ви кажете, все чудово, тобто, дивіться, логіка така. Вам треба, по-перше, дивитись не ключові слова, а пошукові запити. Якщо пошукові запити, які ви дивитесь, вони для вас логічні, для ваших клієнтів, тобто ви налаштовуєтесь, ви сідаєте, дивитесь пошукові запити і такі, так, це оцей клієнт, який тільки що ввів свій пошуковий запит. Ага, є. Далі дивитесь на своє оголошення. Ну, я все це розказую в уроці. Ага, це оголошення наштовхує мене на такі-то думки. Я очікую от саме це. І переходите на сторінку. І на сторінці вже приймаєте рішення
про як користувач, що ок, що не ок. Дивлюсь одразу ваш сайт. Перше, я зайшов на випадкову двері і одразу бачу підзамовлення. Тобто я розумію, що це типу не купити зараз, а щось під замовлення. По-друге, я великі. Ну тут є в наявності деякі. Треба прямо аналізувати, сідати, хочете, запишіться на консультацію, подумаємо разом. Треба, тобто, аналізувати, дивитись, з яким наміром люди гуглять, які оголошення вони бачать, що вони бачать на посадковій. Може дуже великий вибір. Багато дверей, вони не знають, яку купити. І немає ніяких орієнтирів. Може, немає якоїсь ізюминки, вони бачать, двері, як всюди, смисл брати тут, візьму у конкурентів. Тобто, розумієте, кожен бізнес – це своя така от екосистема. І важливо в цій екосистемі зрозуміти, як воно працює. Попробуйте відправляти людей одразу на найкращу двері якусь, або на каталог дверів, або на якесь порівняння дверів. Тут не можна отак, я не можу з 2 строк вам сказати, в чому проблема. Але ідея, дивіться, логика, давайте на русском, щоб всім було понятно. Логика такая: если ваши конкуренты показывают рекламу, если реклама ваших конкурентов длительное время показывается, значит, в этом рынке с этих ключевых слов, с этими же клиентами можно зарабатывать. То есть, смотрите, если мне говорят: я нашел такую нишу, в этой нише 0 конкурентов, и я там сейчас ее порабощу. Я обычно задаю вопрос: а почему в этой нише 0 конкурентов? Вы думали, почему в этой нише 0 конкурентов? Возможно, потому что там не покупают по таким вот моделям, как вы пробуете через рекламу. Если же в этой нише есть конкуренты, если эти конкуренты не однодневки, а показываются на какой-то промежуток, уже там месяц, год показываются, то в этой нише, в Google рекламе можно получать клиентов и деньги. Дальше уже вопрос количества попыток и изменений. Вот так не получилось. Попробовали чуть изменить посадочную, чуть изменить объявление, чуть изменить ключевые слова. Попробовали вот так изменить посадочную. То есть количество попыток. Так, Павел, если я работаю на фирму, рекламный аккаунт лучше на фирму заводить? В каком случае лично использовать? Однозначно лучше на фирму заводить, потому что ничего в мире не вечное. Когда вы прекратите работать с этой фирмой, начнется куча вопросов, как рекламный аккаунт переводить. Оно вам не надо. Вот. Конечно, на фирму заводите. В каком случае лично? Лично, если вы свои проекты рекламируете, свои собственные личные проекты, тогда личный аккаунт заводите. Что-то для себя. Так, дальше от Романа. 6 вопросов. Окей. Первый. У меня есть начальный опыт настройки контекстной рекламы для клиентов, но было всего 6 кейсов. Сколько раз 2 для клиентов, 4 для своих проектов. Сколько раз после прохождения курса мне нужно настроить рекламу самому, прежде чем пытаться запустить свое агентство и уже нанимать подрядчиков на настройку клиентских проектов? После прохождения курса вам нужно настроить рекламу 237,87 раза, прежде чем нанять первого подрядчика. Конечно же, я шучу и утрирую. Смотрите. Первое. Давайте разобьем вопрос. Первая часть вопроса. Прежде чем нанимать подрядчиков на настройку клиентских проектов. Смотрите. Мышление бизнесмена. Значит, мышление не бизнесмена. Я буду нанимать сотрудников, когда я буду настолько умный, чтобы нанять крутого специалиста, но он будет глупее меня. Мышление бизнесмена. Я найму человека, я буду обладать базовыми пониманиями, но найму человека, который уже умнее меня и который мне будет объяснять многие вещи. Поэтому ответ на вопрос, когда нанимать, вчера. И человека, который опытнее и умнее вас. У вас, я уверен, уже после курса достаточно понимания,
где вам лапшу на уши будет вешать наемный человек, а где он реально тему говорит. Поэтому уже, если у вас настрой на бизнес, уже наймите человека, который умнее, профессиональнее вас, и пусть он делает профессионально. А вы, понимая, как это после курса работает, будете четко видеть, как он работает. Это что касается найма. Чем дальше? Сколько, прежде чем пытаться запустить свое агентство? Снова же таки, запустить свое агентство вы можете в принципе без кейсов. И я знаю случаи, когда запускались и агентства, и я клиентом таких агентств был, когда запускались вообще без опыта. Конечно, это печально, когда запускаются вообще без опыта. Но опять же, тут, знаете, вот смотрите, а, одно дело, если к вам придет клиент и скажет: "Мне нужно рекламу для масштабного проекта", и вы понимаете, что вы можете там налажать, но лучше не брать. Но если вы понимаете, что к вам приходит, ну, абсолютно понятный бизнес, там, например, в каком-то низкоконкурентном городе, у человека там шиномонтаж, и он никогда не был в интернете, у него нормальный сайт, и вы думаете: "Ну, блин, ну, нормальная, понятная сфера", то можно брать и вообще и без кейса. То есть я не измерял бы уровень профессионализма и мышления количеством проектов и кейсов, над которыми вы работали. Это не связано. У меня были ученики, которые на этапе обучения уже брали первого заказчика и уже писали: "Это мой первый клиент, и у нас все круто". А были ученики, которые годами там что то проекты запускали, и с которыми клиенты не срабатывались. Потому что, смотрите, многие считают, что агентство — это про любое агентство — это про экстраординарную настройку. На самом деле агентство про экстраординарный сервис. Смотрите, парикмахерская. Вы ходите в ту парикмахерскую, где а, у парикмахера больше часов на стрижке и острее ножницы, или где вам просто комфортно, где вы сидите и чувствуете, ну, блин, ну, комфортно, знаете, не задает лишних, не нудит на голову. Это про сервис. Агентство — это про сервис. Да, конечно, какой-то уровень высокий нужно держать. Я говорю сейчас, смотрите, про базовые, про обычное рекламное агентство. Я не говорю про агентство, которое работает там с миллионными бюджетами и так далее. Обычно вот начальное агентство. Это не про экстраординарный уровень настройки рекламы. Это про нормальный, хороший, качественный уровень настройки рекламы и экстраординарный уровень сервиса. Коммуникация, отчеты, идеи клиенту, честность с клиентом. Вот и в этом секрет успешного агентства. И если сравнить два агентства, в одном агентстве будут делать экстраординарно крутую рекламу, вот в этом, ну просто невероятную рекламу будут делать. Но уровень сервиса будет хамоватый, хамоватый project менеджер, который там может матом послать клиента. А в этом агентстве будет нормальный уровень средней рекламы, но экстраординарный уровень сервиса, то есть ну, даже не экстраординарный, а качественный уровень сервиса. Уважение, честность, открытость, отчетность, внимание к вопросам клиента, то поверьте, вот это второе будет намного успешнее. Ну, мир так устроен. Поэтому не меряйте количеством проектов. Уже запускайте, уже нанимайте, уже запускайте 100%. Второй вопрос, опять от Романа. Если я хочу привлекать подрядчиков на настройку, как в этом случае советуете распределять обязанности и деньги за проект? Ну, лучший вариант — это если вы нанимаете подрядчика за фикс, вы говорите: "Тебе $500 в месяц, 8 рабочих часов работы". Это лучший вариант. Это вам лучший вариант. Но в этом варианте, если то есть смотрите, опять же, какого уровня подрядчика вам нужны. Если вам нужны просто надежные исполнители, то лучше наймите на фикс. На работу возьмите его себе. Назовите, если вы пока побаиваетесь на полную ставку, возьмите его на четверть ставки. Скажите: "Вот 2 часа примерно, чтобы ты уделял, вот тебе фикс, работай". Если вы целитесь, понимаете, агентства есть разного типа. Есть агентство типа иерархического.
Вы начальник, вы всем даете фиксированную оплату и менеджерите все это. Есть агентство партнерского типа, где есть вы и 4 партнера, которые работают за долю. Вы все заинтересованы в росте. Каждый из партнеров своим личным брендом. То есть, смотрите, в иерархической структуре никто из ваших наемных сотрудников не будет вам приводить клиентов. Они будут делать свою работу. Когда вы с партнерами в партнерском проекте работаете, вы говорите, ребят, давайте приводите клиентов тоже. То есть они уже начинают свой личный бренд. Ну, то есть типаж людей. Если вы, вам задайте вопрос сами себе, с кем вам комфортно работать. С людьми, которые исполнители, или с людьми, которые сильные? Потому что с людьми сильными возникнут другие проблемы. Когда ты нанимаешь исполнителя, ты начальник. Когда ты работаешь с партнерами, они тебе могут в один момент сказать, что ты знаешь, мы вчетвером посовещались, ты, конечно, молодец, что ты первый открыл это агентство и нас взял партнерами. Но мы вчетвером посовещались, что нам выгоднее работать вчетвером без тебя. То есть, когда вы берете людей инициативных, будьте готовы, что они могут проявлять инициативу и в том, что отталкивают вас от бизнеса тоже. Так, снова, Роман, в прошлом и на сегодняшний день вы ведете настройку рекламы для клиентов самостоятельно или делегируете подрядчикам. У меня моя уникальность на рынке, вот именно моя, как Игоря Ривицкого, в том, что на проектах, за которые я берусь, я делаю рекламу только сам и ничего вообще никому не делегирую. Ничего. То есть и в этом моя уникальность. То есть почему мне, например, доверяют рекламный бюджет в 6 миллионов долларов в месяц? Потому что заказчик знает, что эту рекламу буду делать я, человек с опытом, с ответственностью за результат. Он мне прямо говорит, Игорь, почему я не отдаю, например, в крупнейшее агентство мира, там, в Денсу? Почему не Денсу? Потому что в Денсу я заплачу им больше, чем тебе, но работать над моей рекламой будет джуниор, в лучшем случае middle специалист, у которого уровень креативности и подхода к цифрам в разы меньше. Да, у меня там будет куча плюшек в виде там налогов оптимизированных, там большой команды, отчетов, но опять же, а другие клиенты, когда это слышат, что я один работаю, говорят, типа, камон, ну, нам не интересно. Ну, то есть важно, у всех своя модель. То есть я знаю владельца агентства, у которого 40 сотрудников. Он ничего вообще руками не делает. И клиенты, когда приходят к нему, знают, что это не он будет настраивать рекламу, а сотрудники. Например, для интернет-магазина, у которого миллион товаров, Selfridges, например, для них я с ними никогда не буду работать, потому что их количество товаров я сам не вытяну. Им нужно агентство, в котором над их аккаунтом будет работать 40 человек. Но если мы говорим о бизнесе, который тратит много, у них мало позиций, им нужен креатив, я хорошо там справляюсь. Поэтому тут от модели зависит. Я никогда не делегирую. Так, если делегируете, насколько жестко не делегирую. Что контролируете? Не контролирую, потому что я сам. Как деньги? Все мои. На этот вопрос ответил. Никакой делегации. И в этом моя модель. Я пробовал когда-то делегировать, получалось плохо, в этом моя модель. То есть я сразу... Именно поэтому вот многие спрашивают, Игорь, а что вы не можете работать с клиентами, которые там... Ну, у меня минимальный бюджет 50 тысяч долларов в месяц, с которым я начинаю разговаривать, и готовность к масштабированию, на котором я начинаю разговаривать о моем вовлечении. Мне говорят, почему не меньше? Потому что я не делегирую, а при меньшем бюджете я не смогу обеспечить тот уровень прибыльности, который я хочу, который мне комфортен. Вот такая модель. Но чтобы прийти к этой модели, я, конечно же, 17 лет работал с другими разными моделями. Так, следующий вопрос. Есть маркетинговые или рекламные агентства, есть консалтинговые. Те и другие могут настраивать контекстную рекламу и делать проекты под ключ. В чем разница между моделью маркетингового агентства и консалтингом, и есть ли она? На самом деле это больше про... правильно, и те агентства делают все под ключ, но это про модель продаж. Смотрите, есть разные модели продаж. Есть модель продаж, когда вход, ну то есть воронка. Вход в воронку через консалтинг или через аудит. Это модель продаж, когда, как делают вот крупные аудиторские компании, Deloitte тоже. Мы в вашем бизнесе проведем консультацию, аудит, найдем ошибки, а дальше предложим, ну это сразу не говорится, они продают просто услугу аудита консалтинга.
Потом на основании аудита консалтинга они готовят оффер предложение и уже продают оффер. Это такая есть модель продаж. В таком случае они называют себя консалтингом. Есть понятие фронт-энд, бэк-энд продукт. Фронт-энд продукт – это то, что ты показываешь, бэк-энд – это то, что ты предлагаешь после. Фронт-энд продукт. Они говорят, мы консалтинговое агентство, у нас консалтинг. На бэк-энде у них агентство. И они таким образом продают. Есть наоборот, когда на фронтенде сразу агентство, а на бэкенде могут быть доп. Услуги. На бэкенде может быть консалтинг по другим сферам бизнеса или доп. Услуги. В таком случае они сразу говорят, мы агентство, вот наши кейсы. В чем разница? Обычно агентства ориентированы, то есть смотрите, агентства обычно ориентированы на мелкий бизнес. Мелкий бизнес как принимает решение? О, прикольное агентство, я на конференции о них слышал, написал. Крупный бизнес так не принимает решения. Крупному бизнесу нужно прям титанический сдвиг, чтобы он принял решение. Если ориентация на крупный бизнес, обычно через консалтинг и аудиты, на мелкий агентская модель. Есть еще модели другие, через экспертность модель, когда человек как локомотив двигает, говорит, я такой-то такой, вот Юра Сотник, друг мой, агентство Сотник, я думаю, вы знаете украинское, он как локомотив, он говорит, я Юра Сотник, я эксперт, а на бэкэнде уже агентство стоит, и на него приходят люди. Есть NetPeak, есть веб-промо. Кто Антона Воронюка? Все знают веб-промо, а Антона Воронюка не все знают. Соответственно, там агентством двигают вперед. Видите, подходы. Я бы начал с анализа, кому я хочу продавать, кому я хочу прийти со временем. И посмотреть, как уже им... Ну, то есть законы продаж, которые они нерушимы. Надо просто посмотреть, как уже. То есть, смотрите, если я хочу работать с крупным клиентом, как сейчас продают крупным клиентам. Хочу с мелкими, как сейчас мелкими. Почему важно это заранее думать? Потому что от этого будут зависеть ваши шаги, ваш масштаб, ваше... То есть одно дело, если вы забьете себя 1000 мелких клиентов, вы на крупных у вас времени не хватит посмотреть. Путь мелких клиентов – это путь снижения, усреднения качества и выстраивания стандартных процедур без креатива. То есть 1000 клиентов по $1000. Сколько будет? 1 000 000. 1000 клиентов по $1000. Вы 1 000 000 заработаете. Но вам нужно много сотрудников, стандартные процедуры, прям чек-листы. Зашел туда, кликнул туда, кликнул туда. Контролеры, которые будут контролировать правильность выполнения чек-листов. И средний уровень услуг. И какая-то еще воронка удержания. Но этот же 1 000 000 можно заработать, имея 10 клиентов по $100 000. В таком случае вам не нужно такое количество сотрудников. Вам нужно 10 сотрудников, но прямо волков, которые... В первом случае вам нужно 100 любых сотрудников и контролер над ними. А в втором случае вам нужно 10 волков, которые будут на проценте, им просто будут там своей креативностью рвать и метать. И переход из одной модели в другую практически невозможен, очень сложный. Поэтому сразу лучше целиться в какую-то цель. Так. Следующий вопрос от Романа. Допустима ли такая модель взаимодействия с подрядчиком, как некое разделение обязанностей по настройке? Я выполняю часть работ по маркетингу, разрабатываю стратегию, даю ключевые слова и пишу объявления, а подрядчик делает только остальные рутинные настройки. Мне не нравится, знаете, чем этот подход? Подход не нравится тем, что когда что-то пойдет не так, вы не поймете, кого винить. Он скажет, ты мне фиговые ключи и объявления дал, а вы скажете, ты фигово настроил. Вот это мне модель не нравится. То есть в ней нет ответственного. В ней ответственность распределяется на всех и ни на кого. Я бы так не делал. Попробовать, конечно, можно. Вопрос от Романа. Допустима ли такая модель сотрудничества с клиентом? Я нахожу клиента, настраиваю рекламную кампанию, оптимизирую, веду самостоятельно 2 месяца. Затем привлекаю подрядчика следить за ней и вести ее на постоянной основе. При необходимости нанося некоторые штрихи и улучшения, но при этом я клиента не теряю и не отдаю насовсем. Как в данном случае может быть между нами распределение дохода? Что вы вкладываете в подрядчика? Если вы вкладываете своего сотрудника, то фиг платите ему и все. Если вы вкладываете просто какого-то там Ивана Иванова, вы нашли, дали ему какой-то процент, ну как договоритесь. Ну, вы не представляете, насколько люди разные. Вы реально не представляете. И то, за что один человек готов платить, то есть, смотрите, объясню.
За одну и ту же работу, одной и той же квалификации люди, один попросит $100, второй $10 000. Квалификация одинаковая, все одинаково. Поэтому как договоритесь? Я уверен, что на эту работу можно договориться как за $100, хорошо поискать, найти человека, так и на 20% или там 50% от бюджета, и он будет еще с вас требовать еще втрое, а качество будет одинаково. Работа с людьми не подразумевает стандартизацию. То есть фактически вы спрашиваете, как мне, на каких условиях мне договариваться с гипотетическим партнером гипотетического клиента, который гипотетически через 2 месяца вышел на прибыльность. Слишком много гипотетического, слишком много переменных и людей, а у людей неизвестных больше, чем может быть. Поэтому как договоритесь. Олег, как понять, насколько поднимать цену клика? Я поднимаю обычно в диапазоне от 10 до 50% за раз. То есть вот пришел, проанализировал, стараюсь, ну, в критических ситуациях, когда вижу, ну, что, блин, вообще по нулям что-то в 2 раза могу поднять. Сколько времени после поднятия цены клика должна открутиться реклама, чтобы понять необходимость следующего увеличения цены за клик? Это измеряется не во времени, а в набранной статистике. То есть на одном проекте у меня статистика, там, например, в 100 кликов может набираться месяц, а в другом полчаса. В целом я бы рекомендовал так, не менее суток. То есть если я сегодня утром внес справки, смотреть не раньше завтрашнего, сегодняшней ночи за прошлый день. Ну или хотя бы, чтобы появилось, ну, 100 кликов хотя бы. Но не временем, не часами, не днями. От суток до 100 кликов, сказал бы так. Никита. Создаю магазин на Shopify для дропшиппинга. Делаю выгрузку товаров через AliExpress в свой магазин. После этого делаю выгрузку AliExpress в магазин, в Feed Merchant и получаю ошибку, что не хватает маркировок. GTIN MPN марка. Еще складской штрих-код. Мерчант отклонял все время товары, перешел на другого поставщика, CG Dropshipping, у которого есть складская маркировка. Но также отсутствует GTIN MPN марка. Но при этом товары выгрузились в Мерчант. Теперь все товары активны, но пишется в замечаниях, что эффективность фида понизилась из-за отсутствия этих кодов. Подскажите, насколько это критично и как действовать в такой ситуации? Мгм. Это не критично, это не красный уровень угрозы. То есть я видел магазины, которые с этим предупреждением великолепно работали. Лучше GT найти или найти, или сгенерировать. Они же генерируются, GT-ны. Есть возможность их нагенерировать как-то. Но это вопрос больше из разряда не рекламы, а генерации фида прайс-листа. Смотрите, на проектах, где я работаю, этим вообще рекламщик не занимается. Вот если я захожу в проект, где есть электронная коммерция, и там что то не так с фидом, я ставлю ТЗ их отделу разработки исправить фид. Я беру проблемы, говорю: "Ребята, у вас проблемы с фидом. Вот у вас есть коммерческий отдел, который отвечает за товары, у вас есть отдел разработки. Сделайте так, чтобы у меня, у рекламщика не было проблем с фидом". И все. Ну, то есть это не вопрос ваш, это вопрос поставщика, системы, девелоперов, разработчиков, продуктового отдела, поставщика. Но явно не вас как рекламы. Ну, то есть фид- это топливо. Вот смотрите, вы таксист. Ваша задача- это круто, не круто, безопасно довести пассажира. Можете ли вы отвечать пассажиру за качество бензина, который на заправке вам залил заправщик? Ну нет. Ну, заправка за это отвечает. Они вас, поставщик бензина для вас заправка. Если заправка залила какой-то плохой бензин, ну, конечно же, вы перед клиентом, что машина вот так едет, будете краснеть. Но смените заправку. Ну, то есть, поняли, в цепочке ценностей, в цепочке переноса информации, отсутствие параметров в фиде- это не проблема ваша как рекламщика. Ну, конечно, она становится вашей, того, что вам ее не дают, но подумайте, как заполнить эти данные. Так, Карина. Можно ли проверить, какая кликабельность, если объявление на самой верхней позиции? Ну, кликабельность- это CTR.
CTR у вас показывается в аккаунте. Если не показывается CTR в аккаунте, нажимаете "Изменить столбцы", "Эффективность", CTR, "Применить", и у вас показывается. То есть можно проверить? Можно кликабельность. Если зайти в свой аккаунт, в раздел "Объявления" и посмотреть её. Так, Роман, если я как специалист или как агентство настраиваю рекламу заказчику, рекламный кабинет лучше, чтобы был мой или заказчика? Заказчика только, ну, конечно, заказчика. Алихан, страх брать заказы. Как побороть это, чтобы начать гарантировать определенные результаты? Быть честным. Быть честным. Смотрите, я вам расскажу мою методику. Когда я первый раз брал клиента, и я узнал, что у него бюджет $500 000 в месяц, это было где-то 4 года, не, 6 лет назад это было. Я офигел, реально. Ну, $500 000 в месяц. Я так боялся. И самое страшное, я не знал, как им, это был запуск крупного медиапортала в Украине, крупнейшего в Украине на данный момент. И я не знал, как, вообще, как, ну, типа, а чё гарантировать, в принципе. И знаете, что я сделал? У меня был, то есть меня знали благодаря курсам как эксперта, и поэтому меня пригласили. Я пришел на совещание и сказал: "Ребята, я не готов давать гарантии, потому что у вас новый проект. Я с вами честен. Я могу вам сейчас наобещать гарантии, потом их не выполнить. Но я с вами абсолютно честен и прозрачен. У вас новая сфера, новый продукт, большой бюджет, и я не знаю, как пойдет. Поэтому тогда я с ними, поэтому мы договорились следующим образом, что первый месяц вы мне ничего не платите, я пробую ваш бюджет, тестирую, все. А со второго месяца, если все, мы, делаем какие-то договоренности. И до сих пор я эту модель использую. То есть, когда ко мне вот сейчас приходят клиенты, я всегда говорю: "Ребят, я честный, я не знаю, будет у нас с вами результат или нет". И я честно говорю, 100% проектов, за которых я берусь, не 100% удачные, меньше процент удачные. И, ну, как бы это жизнь, невозможно быть на 100% уверенным. Поэтому я говорю: смотрите, первый месяц, ну, если это большой клиент, первый месяц мы работаем бесплатно, ну, то есть я не беру платы за свои услуги, мы все тестируем. В конце первого месяца мы садимся и разговариваем, уже обсуждаем цифры. Если вам страшно, возьмите эту модель у меня. Приходите, э, как проще всего? Приходите смотрите, выходите на улицу возле своего дома, смотрите по сторонам, смотрите, стоит кафе, СТО, парикмахерская. Идете, берете телефон, гуглите. Парикмахерская рядом. Есть их реклама? Нету. Нету их рекламы. Приходите к нему, говорите: "А вы хозяин?" "Да, я хозяин". "Вот я занимаюсь рекламой, у меня свое агентство". Увидел вот а еще лучше, знаете как? Секрет открою, секретный лайфхак. Продавать, продажа клиент короче, когда вы стали клиентом его, он вас будет слушать. То есть, когда вы просто зашли с улицы и пытаетесь ему продать свои услуги, вы для него никто. Как только вы стали его клиентом, пришли к нему в парикмахерскую, постриглись, а потом встаете и говорите: "Блин, как". То есть, когда вы с ним разговариваете как клиент с, оказателем услуги, вас будут слушать 100%. Поэтому вот вам, готовая модель для начала. Есть у вас машина, берете, идете в СТО, говорите: "Ребят, проверьте колодочки там, ходовую". Проверили, потом говорите: "Ну, прикольно все, кто у вас хозяин?" "Я". Начинаете говорить, говорите: "У меня агентство так и так, интересно вообще вам бизнес масштабировать?" Он говорит: "Ну, интересно, сколько стоит?" Я как бы человек честный, я не даю гарантии, не обещаю. Первый месяц выделяйте какую-то сумму без моего интереса, я вам все настраиваю. Если вам понравится, начинаем разговаривать. Ну вот, на мой взгляд, такой подход через честность наиболее. Потому что, брать заказы с гарантией работы — это больше про высасывание из пальца. Типа я вам ну, я так всегда веселюсь, когда ну, я ж тоже как в своих проектах, у меня есть бизнесы свои, где я нанимаю тоже подрядчиков. В том числе там по рекламе, по Facebook рекламе, например. И когда они мне начинают приходят и начинают мне рассказывать гарантии какие-то, я сижу, говорю: "Хорошо, а как вы эти гарантии будете? Ну, вот вы гарантируете мне там 1000 лидов по $2".
А что будет, если не выполните? Ну, типа, пересмотрим гарантии. Говорю, так это ж, значит, не гарантия, а обещание. Гарантия – это когда есть ответственность за невыполнение. А это обещание. Ну, а обещать я могу золотые горы. Ну, то есть, поняли? Большинство рынка, типа, обещает высасывание Нет, смотрите, я могу обещать и гарантировать, если я работал в смежной сфере с похожей воронкой, у меня были такие результаты, можно что-то говорить. Но так это пальцем в небо. Так, Андрей, как определить, какой минимальный дневной бюджет необходим для качественного показа рекламы? Как определить, какой минимальный дневной бюджет необходим для качественного показа рекламы? Модуль 2, таблица декомпозиции. Ключевые слова, показы, клики, CTR, бюджет. Цена клика, бюджет. Модуль 2, курс «Магия Google 4.0». Ну, по-моему, в таблице, заполнить таблицу декомпозиции, там прямо все понятно становится. Непосредственно интересует реклама на точную модель смартфона, планшета, смарт-часов. Модуль 2, курс «Магия Google 4.0». Так, вопросы в форме закончились. Если кого-то забыл, скажите, я перепроверю. Теперь идем по вопросам в чате. Так, уже у нас времени. Так, время учить украинский. На самом деле я отвечаю на украинском только тогда, когда вопрос задают на украинском. Если вопрос задается на русском, я отвечаю на русском. Игорь, здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, при настройке рекламы выдает сообщение, что имеются изменения в сегментах аудитории. Чего касаются эти изменения? А какое сообщение? Я не знаю, что вам пишет. Ну, или копируете, вставляете, что вам пишет Google, и задаете вопрос, Google написал это, что это означает. Ну, ваш вопрос это из разряда «мне сказал, я был у врача, врач сказал, что у меня проблемы». Какие именно у меня проблемы? Так, а что сказал врач? Что сказал Google? Какие изменения в сегментах аудитории? Какие? Идем дальше. Добрый вечер. Сколько можно получить кликов, чтобы перейти к настройке рекламы после 4 части курса? 100 хотя бы. На прошлом уроке писал про проблему с рекламой солода в Казахстане. Техподдержка выше всяких похвал. Решили за сутки. Супер. Видите, кейс у Дениса суперовый по техподдержке в Казахстане. Возможно, что-то меняется в лучшую сторону. Я только рад буду, если все круто. Как в PMax можно контролировать стоимость клика? Никак. Компания с нуля, конверсии не было, маржа 150, было 4 клика по 19 гривен. С такой ценой до конверсии не дойдем. Смотрите, PMax компания на конверсии, не на клике. Какая мне разница, сколько стоит клик, если конверсия лежит в выгодном мне диапазоне? Это первый вопрос. Второй вопрос. Если мы имеем дело давайте так, я просто делюсь своими мыслями. Если я имею какой-то товар, маржа от которого 150 гривен с одной продажи, я понимаю, что на глаз первые 100 продаж я готов в ноль продать, ну, чтобы алгоритм обучился. В ноль это означает всю маржу отдать на рекламу. 150 на 2, на 100, 1500, 15 тысяч гривен. Я готов. Второй вопрос. PMax может перерасходовать мой бюджет в 2 раза. То есть, в принципе, запуская товар с маржинальностью 150 гривен, я готов где-то 30 тысяч потратить на его тесты. Я готов. Если я не готов потратить 30 тысяч на тесты в PMax, что я делаю? Я иду через поиск Google, через, возможно, шопинг-компанию. На ней понимаю, как все это работает, какие ключи, какие аудитории, тренируюсь и увеличиваю свой оборот там так, чтобы я мог себе позволить 30 тысяч на тесты PMax. Ну, то есть PMax это такой себе автопилотик, да, завел и понесся. Нельзя там ничего контролировать. То есть никак. По рекламе так, Евгений, по рекламе подакцизных товаров. Ускорит ли процесс, если написать техподдержку на английском? Или это не имеет... Смотрите, у вас, скорее всего, нет, потому что
у вас с законодательством страны связано, Казахстана. Попробовать, смотрите, можно так сделать. В казахскую техподдержку написать, проблему вот эту, а в английскую техподдержку написать другого плана проблему. Вы сказали, у вас в форме одобрения нет выбора Казахстан. Вот в английскую техподдержку написать, что, ребята, я из Казахстана, я форму открываю, там нет моей страны. Где, блин, моя страна? Вот это можно написать. SimilarWeb. Последнее время компания Google Shopping вообще не запускается. Да нормально вроде запускается. Что делаете с Google Shopping? Еще пару месяцев назад без проблем запускались, у вас нет такого опыта? Нормально запускается. Не, если есть Pimax, компания, с фидом, она сжирает все, это называется каннибализация, когда одна компания у другой забирает показы. Если есть Pimax с фидом, она заберет у Google Shopping. Никак не решить эту проблему. Google Shopping на высокомаржинальные, э, товары с ручной ставкой тогда, а Pimax на все остальное. Тут фидами, разделением фидов можно решить. То есть, ну, Pimax, он хорош тем, что он быстро ищет там, кого попало. А Google Shopping хорош тем, что он точно умеет ставки ставить. Тогда взять лучшее из двух миров. Так, Игорь увидел у вас на сайте раздел «Лучшие ученики». Как в него попасть? В этом разделе нет конкретных людей. Как работает раздел «Лучшие ученики»? Клиент оставляет заявку. Эту заявку берет наш менеджер, размещает в чат учеников. Вы видели, наверное, периодически в нашем чате клуба Игоря Явицкого размещается такое окошко типа «Новая заявка на поиск специалиста». Там данные, сайт, ожидаемая прибыль. Вот это вот берется из формы «Лучшие ученики». Потом от вас собирается информация, кейсы, опыт и передается клиенту. И клиент смотрит, ага, у этого вот такой опыт, вот такие цены. То есть вот так это работает. Это не конкретно, что Евгений, Иван и Илья лучший. Amazon вроде запрещает рекламу из Google поиска на своей странице из-за брендового трафика и конкуренции на аукционе. Может быть, может запрещает, может не запрещает. Ну, кейсы есть. Если пока речь про взятие фрилансера под конкретный проект, но без ставки. Фрилансеры такие люди, что за процент не согласны. Ну, не знаю. Мне бы проще было бы брать человека, если я на подряд его беру на ставку. Ну, потому что обещать процент, понимаете, что разные люди. Есть вот классика, есть люди стула-жопы и шила-жопы, извините за грубость речи. Стула-жопы работают за фикс, шила-жопы работают за процент. Если вы пока маленький и начнете брать шиложопых, кто вот активные, которые за процент работают, они вас сожрут, ваш бизнес сожрут и ваших клиентов заберут. Понимаете, о чем я говорю? М, Лучше брать стуложопых, которые за фикс, но небольшой, готовы работать, и у которых нет амбиции сожрать всех. Это чисто из опыта. М, Другая аналогия. Те, кто работают, фрилансы, которые работают за фикс, за фиксированные деньги, это рыбки. Те, кто за процент готов работать и растить этот процент, это акулы. Пока вы сам небольшая белая акула, нанимать обычных акул опасно. Потому что если вы еще рыбка и наймете акулу, она вас сожрет. Ну, естественно, не в прямом смысле, а в переносном. И клиентов заберет, и все такое. Так. Игорь, подскажите, как бороться со скликиванием? В Лунio нельзя сейчас зарегистрироваться. В Лунio зарегистрировать, да, кто не знает, Лунio самая крутая в мире система отскликивания, совладельцем которой я уже являюсь, уже как год. И в Лунio можно зарегистрироваться, но в том случае, если у вас бюджет $50 000 в месяц минимум. Знакомое правило, да, это мое правило, я его внедрил в Лунio. Мы начали ориентироваться на реально крупных клиентов, на очень крупных клиентов. То есть Adidas, Disney, Mercedes, мировые. Поэтому, к сожалению, в Лунio будет в будущем возможность создать для маленьких рекламодателей, но в не скором, ну как, не ближайший месяц. Скликивание проявляется в высоком CTR 300-400%.
Я думаю, если действительно ли этот CTR, ну, если он на малых цифрах взят, один показ, 3 клика, то это, ну, смотрите, если это на малой цифре, один показ, 3 клика, 5 показов, 25 кликов, то это погрешность. Если это на больших объемах, то надо писать в техподдержку Гугла и требовать, что: "Ребята, давайте деньги возвращайте". Они, если на них нажать, они нормально возвращают. У нас был кейс, Google вернул $250 000 на счет за месяц из-за вот таких из-за такой ерунды CTR. Поэтому Google возвращает деньги, если на них нормально нажать. Вот. По поводу, что делать. Смотрите, есть ClickSys для мелких бюджетов. Но там, это такой фиговый продукт, честно. Что делать защита от скликивания? Вот проблема, видите, для мелких рекламодателей. Ну, на крайняк ClickSys. Они недорогие, ClickSys. ClickSys от чек. Они недорогие, у них алгоритм фиговый, но хотя бы как-то базово они защитить смогут. Вот. Вот так. Но как бы, понимаете, ну, типа, лидер рынка — это реально Лунio. Но Лунio ушло в большие бюджеты. Есть ClickSys, Traffic Guard попробуйте. Traffic Guard можно попробовать еще. У них алгоритм намного в разы хуже. Можно работать. Есть сторонний выход свое что-то писать, но это программиста требуется. Ну, Traffic Guard попробуйте. Даже, да, не ClickSys, Traffic Guard. Traffic Guard пишется. Можете посоветовать, как нишеваться, выбрать определенную нишу для агентства. Нишевание может быть или вертикальное, или горизонтальное. У нас же есть доп-курс, у менеджера можно попросить. Называется как-то он типа PPC на фрилансе. И там я рассказываю, как нишеваться. Попросите у менеджера, менеджер даст. Есть нишевание по вертикали, когда я говорю, мы самое лучшее агентство для салонов красоты. Мы самое лучшее агентство для того-то. Мы самое лучшее агентство для того-то. Есть горизонтальное нишевание. Мы самое лучшее агентство по YouTube. Мы только YouTube рекламу, только YouTube Infeed делаем, но для всех. Мы самое лучшее по серчу, мы по Google шопингу. То есть если вы чувствуете, что у вас экспертиза прям в каком-то канале рекламе, не шуйте себе вот по вот этой вот горизонтали. Если вы чувствуете, что вы про креатив и вы можете прикольно в какой-то нише прям круто придумать, не шуйтесь по нише. Я по диагонали не шуюсь. Я говорю, что я работаю с большими бюджетами вне зависимости от типа рекламы и сферы. Такой диагональный нишевание. Начните проще с вертикального. Как начать? Возьмите то, что вам близко. Ну вот реально, то, что вы понимаете изнутри. Где вы работали раньше. В СТО работали. Ну, то есть возьмите из своего опыта, где вы там, агробизнес, например. И прямо возьмите боли, на конференции сходите, пообщайтесь с владельцами, поймите, что у них болит. И начните им предлагать продукт. Вот это самый лучший способ нишевать. Выбрать то, что я понимаю хорошо, и начать там глубже работать. Можно ли приравнять тайтлы в Google Feed к ключевым словам, по которым люди будут видеть меня? Ну, теоретически можно. Title, description, feed принимает решение о показе. Так, что-то у меня голова начинает болеть. Можно, теоретически можно. Можно ли в таблице расчета цены за клик рассчитать цену за клик по Google шопингу? Я слышал, что цены отличаются. Но они отличаются на проценты, но не разы. Ну, то есть она отличается будет на 10, на 15, где-то на 1%, но это не в 10 раз. Я бы игнорировал. Если ведешь переговоры с клиентом, прогнозировать и обещать определенное количество лидов нельзя или все же можно? Но если уверены, то обещайте. Ну, смотрите, пример. Я знаю, что я могу из Google рекламы в день получать 1000 лидов на вебинар по Google рекламе для предпринимателей. 1000 лидов в день. Если ко мне приходит клиент, это гипотетический пример, говорит: Игорь, у меня курсы по Facebook для предпринимателей или курсы по чему угодно для предпринимателей. Сколько лидов в день ты мне можешь обеспечить? Я говорю: 1000. Ну, плюс-минус 20%. По какой цене?
$3. Все нормально работает. Обещать можно тогда, когда вы эти цифры где-то уже получили. Если вы эти цифры, то есть вы, таблица декомпозиции не может служить примером для гарантии, потому что это assumption, предположение. Вы предполагаете, что конверсия будет такая, предполагаете, что кликабельность будет такая, предполагаете, что предположение, которые потом вы верифицируете. Если у вас есть верифицированные данные, вы получили уже, то вы можете говорить смело. Если нет, то нет. При выборе все пользователи 540 выдает подсказку. С 1 августа мы полностью удалим из Google рекламы похожие сегменты. Да, выдает подсказку. Окей. А вопрос? Ну, удалит. Что, ну, вопрос, что делать дальше? Дальше использовать оптимизированный таргетинг в настройках компании вместо похожих сегментов. Игорь, сегодняшний вебинар просто бомба, очень полезно, благодарю. Спасибо, Евгений, класс, дали мне энергии тоже. Можно ли записи таймлайны, забыл, как называется, оставить? В записи таймлайны. В этой записи? А, ну, смотрите, знаете, вот, как говорится, бизнес-логика, ничего лишнего, личного. Вот как Google я говорил. Смотрите, чтобы прописать таймлайн на полуторачасовой вебинар, мой менеджер потратит, ну, наверное, часа 3, да, слушая и ставя таймлайн. За это рабочее время я ему как бизнес заплачу какие-то деньги. Учитывая, что это живые в основном вебинары, и записи смотрят единицы. Не уверен, что как бизнесу мне целесообразно это делать. То есть как человек, ну, я бы вам ответил: да, конечно, почему бы и нет. Но как бизнес не уверен. Вот. Ничего личного, только бизнес, как говорится. 1 августа похожие сегменты будут полностью удалены из всех групп объявлений компании. Такое сообщение пришло. Что делать? Ничего, ждать 1 августа. 1 августа, ну, по сути, ничего, оно само поменяется. Но 1 августа в группах объявлений, где будут похожие сегменты, изменит таргетинг на оптимизированный. То есть поменяет способ, которым вы задаете похожие сегменты, и все. Для вас ничего не изменится. Поэтому ждать. 300 кликов, 150 показов. Цифры такого формата. Это про, наверное, про скликивание. Да ничего не делайте. Ничего не делать. О, кто-то ответил. Конечно, можно, если вы поможете нам их сделать. Это Юра, наверное, ответил. Это CEO нашей школы. Да, кстати, если вы таймлайны нам поможете сделать, конечно, круто можно. Вот. Можете прокомментировать, если не ошибаюсь, торговая реклама, с какой даты Google писал, должна вся перейти на PMax? В разных странах по-разному. Не знаю точной даты. В разных странах по-разному. В разных странах по-разному. Первый вопрос. Не понял, что значит первый вопрос. Впервые на вебинаре, мощно, спасибо, я стараюсь. Когда ведешь переговоры с клиентом по настройке рекламы, по сути, продаешь себя как специалиста, да? Какие аргументы стоит приводить, чтобы тебя купили? Я вам тут неделю буду рассказывать. Ну, понимаете, переговоры – это вещь такая гибкая. Ну, есть классика переговоров. Выявить потребность. Что клиенту надо? Кому-то надо, смотрите, есть клиенты разные. Кому-то надо, чтобы просто слушали его, чтобы что он говорил, делали и кивали гривой. И он будет нанимать таких специалистов. Кому-то надо, чтобы наоборот его вообще не слушали и делали как надо. Кому-то еще, ну, выявление потребности, что надо клиенту реально. Ну, всех, конечно же, на вопрос, что надо клиенту, скажут много продаж, мало бюджета. Копнуть глубже, чего ждет, что на самом деле. Понимаете, какой-то клиент счастлив, если вы его в 10 раз масштабируете, а какой-то скажет: вы что, с ума сошли, где я столько исполнителей возьму. Понять потребность, выявить потребность, выявить ограничения, выявить забыл. Короче, выявить причины, по которым он вам не доверяет, и потом уже от них отталкивается. Например, он вам говорит: а почему
Ну, вот последний пример был. Ребята продают очень дорогие услуги. То есть базовая услуга стоит 21 тысячу долларов, а дальше на бэкэнде за 200 тысяч долларов воронки. То есть, грубо говоря, они в лоб на 20 баксов продают на рынок США. А дальше до сотни на клиента средний чек возрастает. И вот они у меня спрашивают, типа, Игорь, а почему вот мы вам должны платить 10% от своей прибыли, если мы можем нанять агентство, по максимуму платить ему 5000 долларов в месяц, и у нас целое агентство будет работать. Я задаю очень простой вопрос, говорю, ребята, вот смотрите, ваша услуга стоит 20 тысяч долларов. Я прав? Да, я прав. Может ли рядовой сотрудник агентства позволить себе вашу услугу, которую вы продаете? Нет. Понимает ли рядовой сотрудник агентства, даже senior сотрудник агентства, проблемы, боли и желания клиентов, которые покупают вашу услугу? Нет. Соответственно, я потенциальный ваш клиент, я могу себе позволить вашу услугу, я могу ее купить, я понимаю, что меня сдерживает от покупки. Я ваша целевая аудитория, и я знаю, как настроить рекламу на таких же, как я, которые могут себе позволить вашу услугу. И я эту рекламу настрою точно, потому что я знаю, что в голове у этих людей, потому что это же у меня в голове. Вот вам ответ на ваш вопрос. Там вам будут настраивать рекламу люди, которые понятия не имеют, что в голове у ваших потенциальных клиентов. Вот и все. То есть, один из вариантов переговоров вот такой. Это если какие-то высокие товары. Вот. Так, это зависит. Окей. Давайте заканчивать. Уже мы этот overtime с вами. Увидимся на следующем вебинаре. Спасибо вам всем за классные вопросы. Пообщались. Все. Увидимся, друзья. Пока-пока.